там написано? Да, Маша. И что там про Машу рассказывают? Я про Машу. Это Маша. Маша, вот бабушка. Привет. Ты куда едешь? На отдых. А куда на отдых едешь? На море. Ты любишь ездить на море? Да. Что ты там будешь делать? Мячиком играть. Это. Новым мячиком играть и камушки собирать в грузовик, да? Да. А в море будешь кидать камни? Что это? Это папа. Это папа его дух. Это одуванчик. Ну-ка, покажи мне. Ух ты, одуванчики белые. Ух ты, а ну-ка покажи еще, как ты тень делаешь. Вау. Здорово. А ну-ка еще попробуй птицу сделать. О, классно. А монстра сможешь сделать? Смешно. Какой огромный мотоцикл. Я на солнышке лежу, я на солнышко лежу, все лежу, Сава, и лежу, На дороге камень. и на солнышко гляжу. Рядом кончик лежит, Язык цапуска. да и ушами Сысывает. все лежит, и лежит, и ушами шевелит. Ну что, застрял уже еду или нет? Я тебе помогу. Спасибо. А теперь ехать эвакуатор. Папа.
Рядышки кто-то песенку поет. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко-ко. А ну-ка отгадай, кто там в тележке у трактора? Корова. Нет, корова делает му-му-му, а ко-ко-ко кто делает? Курица. Правильно. Ох, и само слово знание это. Не надо их кушать. Зазузы, вокруг по ногам ехает. По полям, синий трактор. Зеленый едет к нам по ноге. Сава, ты где? Кидай. Сава, ты куда приехал? Савелий, на море? На вот эту басую, басую.